записной потертой книжке, две строчки о бойце парнишке. Что был в 40-м году, убит в Финляндии или на льду? Лежала как-то неумело, по-детски маленькое тело. Шинелька льду мороз прижал, далеко шапка отлетела. Казалось, мальчик не лежал, а все еще бегом бежал, да лед за пол придержал. Среди большой войны жестокой, с чего уму не прилажу. Мне жалко той судьбы далекий, как будто мертвый, одинокий, как будто это я лежу, замерзший, маленький, убитый, на той войне незнаменитый, забытый, маленький лежу.